Которые вручает наш бессменный патрон, который участвует во всех наших мероприятиях, от, науч от научных учебных до самых наших вот таких душевных и торжественных. Станислав Николаевич Прокопенко. Спасибо. Я думаю, вы со мной согласитесь, что прекрасное мероприятие. Все получили огромное удовольствие, насмеялись, наелись надышались воздухом, конечно, хотелось бы наградить всех, наградить всех за вот участие и тот позитив, который вот сегодняшний день вы наполнили. Поверьте, не хочется уходить и не хочется заканчивать, но все хорошее когда-то заканчивается для того, чтобы опять в следующий раз начаться. Я... Честно, что еще раз хочу сказать, огромное удовольствие и не обижайтесь, если кого-то не наградили. В третье место. Награждается команда Иноземные философы за картошку на газетке. «Ви не розкажете?» «Гази не розкажете?» «Насправді, так кажуть, що це несподівано, але те, що несподівано, воно встановить. Дуже приємно. Я хочу сказати, ми на цьому не зупиняють. Далі у нас будуть мови. Ти ще справи по-оченькому. Дякую, дякую вам». «Далі важко було вибирати, тому що с каждой командой мы все больше и больше уже наедались а глаза видят а уже организм не может но все равно второе место бравком студентов и мастер-шеф студрата ЧДТУ Развернитесь сюда. Ребята, ребята. разворачивайтесь, ребята важно то что пришли на это мероприятие надеюсь это мероприятие будет каждый год и с каждым годом все будет лучше а вот этот приз я думаю будет справедливо поставить на нашей летней базе австралийского первое место то что нравится всем не может не нравится. Вот сенсульки. Всем спасибо за участие. Будем продолжать в том же духе. Отличная атмосфера, спасибо еще. Sure. Спасибо, молодцы. Спасибо. <laughs>